помощники народных депутатов – это целая каста. Их мало кто знает в лицо, их имена ни про что вам не скажут, но они многое решают. Это те полноважения, которых, конечно, гражданин не имеет. И только в прошлом году депутатов впервые заставили показать всех своих прислужников. Вся эта информация должна быть опубликована на сайте Верховной Рады и на интернет-сторинках депутатов. Как следствие, людям наконец показали целую армию помощников нардепов. И вопросов к политикам стало еще больше. Мечникам народных депутатов стоит из разных мотиваций. Одна из этих мотиваций – это беспречный бизнес. Кто они, ассистенты народных избранников? Как помогают? Элитная недвижимость и дорогие машины. Сколько на самом деле они зарабатывают? Какие преференции дает корочка помощника нардепа? А также, зачем помощникам-миллионерам бегать подсобниками за, казалось бы, смешные деньги? Смотрите прямо сейчас. Итак, каждый народный избранник может иметь до четырех помощников на платной основе и делить между ними 14 тысяч государственных гривен. Если этих советчиков мало, можно набрать еще 27, но уже за спасибо, то есть на общественных началах. Казалось бы, деньги особо не заработать. На 4 помощника 14 тысяч гривен то есть три с половиной на человека. Но корочка помощника народного депутата почему-то манит очень многих. Статус помощника народного депутата еще до недавно, и сейчас, дает те возможности, в которых нет обычных граждан. И за три с половиной тысячи в месяц работает на депутата соглашаются даже очень богатые люди. Мы решили проведать самых зажиточных помощников народных депутатов, чтобы задать один простой вопрос. Зачем им это? Это такая собі українська рублевка. СМТ Козин под Киевом. Тут живут серьезные политики и бизнесмены, а також сам Петро Порошенко. И самое тут мы нашли монетки помечников народных депутатов. Цены на дома в Козине колеблятся в районе 2 миллионов долларов. И это похоже вообще не деньги для ассистентов народных избранников. И нужно сказать, что домов советникам народных избранников в Козине больше, чем имений бизнесменов. Там ничего не было и ничем это не заканчивается. Это дом Александра Чумака, бывшего прислужника Олега Мусия. Бассейн, озеро, сад и два внедорожника. Мечта любого украинца. Дима его, Чумака Владимира Александровича, так? Ну его, ну, тут не Чумака и Мусия связывают любовь к сфере здравоохранения. Александр Чумак – крупный бизнесмен, владелец нескольких фармацевтических компаний. А Олег Мусей, как известно, вообще был министром здравоохранения Украины. Сталося то, что сталося. Сейчас Чумак хочет занять должность главы Государственной службы Украины по лекарственным средствам. Но так как конкурс на эту должность длится уже больше года, Чумак стал помощником другого народного депутата Андрея Антонищака. На кого мы плюемся? Мы мытники-хабарники, прикордонники-хабарники. Почекайте. Пообщаться лично с Чумаком у нас не вышло, так как по соседству с помощником народного депутата живет Порошенко, и охрана президента настоятельно порекомендовала нам держаться отсюда подальше. Вы у нас кто? Мы журналисты. Ну, показать видео вы сможете? Мы не имеем права показывать видео. Через реку напротив Порошенко живут еще два помощника народных депутатов. Этот шикарный дом с террасой над водой принадлежит Валерии Алони, бывшей сподручнице коммуниста экс-депутата Вадима Литвина. Она владеет крупным бизнесом, и нам интересно, почему она за копейки согласилась помогать народному депутату. Она была помещиком Вадима Литвина, что помогал ей Вадим Литвин в ее бизнесе. Сосед помощницы Литвина тоже помощник, но уже другого экс-нардепа, одиозного Николая Рудковского. Я считаю, что компания может быть и должна быть прибыльной. Это некий Игорь Андросов. Дом оформлен, видимо, на жену экс-пособника Светлану. У Андросовых тоже есть бизнес. И, судя по дому, очень успешный. Ты какой? Иди ну, бизнесом занимайся, поставь ж... на разрыв, правильно? У тебя будут такие дома. Ну так или не так? А ты а, ходишь да. с микрофоном, понимаешь, ездишь на каком-то корыте, извини меня. Я тебя не обижаю, конечно, но ну, просто... А так себя ведет Александр Хорошаев, экс-помощник самого Александра Ефремова. Его дом расположен немного дальше. Но, судя по реестрам, кроме дома у Хорошаева есть еще два земельных участка на берегу. На них ведется строительство. Один принадлежит самому Алексею, а второй, видимо, его дочери. Но он это отрицает. У вас ну, есть элитная нерухомость. Тут и на початку этой улицы езде. Это уже не моя. Ничего у меня вообще уже нет. Ну, нету такого. Вас обманывают ваши реестры. Про связь с Ефремовым говорит сегодня мало. Мол, они даже не общались. Что входило в ваши обороны? Вообще никаких обовязки. Ефремов увидел два раза в своей жизни. Сейчас Карашаев занимает должность вице-президента Федерации футбола Киева. Никто ничем никому не помог. По соседству с Хорошаевым в этом красивом доме с бассейном живет Сергей Рикиянов. Добрый день. Скажи, пожалуйста, я шукаю реки Янова. Это вы? Нет. Это так? Это помощник нардепа и нового губернатора Уганской области Юрия Горбуза. Того конфликта, который бы кто-то пытался разжать, сегодня нет. В начале Козина, немного дальше от президента, на одной улице мы нашли менее еще пяти ассистентов. Земля под этими двумя домами принадлежит некоему Александру Шевченко. Он еще недавно помогал Ирине Ефремовой. Первый похож на Белый дом после погрома, с недостроенными беседками и выбитыми окнами. Здесь вряд ли кто-то живет. А вот второе менее. Вообще разваливается. Не верится, что пару лет назад здесь кипела жизнь, и дом посещали даже Ющенко и Черновецкий. Сад, ждет весну. Зажигали еще, расскажу, Веселье кончилось, по словам охранника, когда имение купил Нестор Шуфрич. Подвычивают ответственность э, в тех выпадках, когда э, есть такие выпадки. Потом его продали Шуфричу, потом пошел грибок, его разобрали. Так и стоит теперь, заброшенный сказали, что в Шуфрич покупали его. Вместе с вертолетом даже. Немного дальше, по той же улице, нас заинтересовали почти три одинаковых коттеджа. Петров э, Игорь и Петров Михайлов. Не Мы же фамилии, мы знаем номера домов. В этих домах вообще никто, ребята, не жил. Судя по реестрам, земля под домами принадлежит экс-помощнику регионала Василия Гуреева. Вы знаете из моей биографии, что я иногда принимал такие неординарные решения. Игорю Петрову и его сыну. Ну это просто власник, этого, власник э, за мои Да-да-да. Да, это значит, вы не да? Петров, там мой да, да. и сын, да? Да-да-да-да. Такой же подряд и у этих двух имен. Эта заброшенная крепость принадлежит ассистенту Николая Злачевского Юрію Киллерману. Довіщаю вам, що винувати будуть. Винувати будуть А от дом в стиле Маріїнського дворця записаний на його сина Михаила. Як ви думаєте, чи будинок схований за цим високим парканом? Януковича, калетника? Ні, тут живе звичайний екс-помічник колишнього народного депутата. Этот дом мы нашли случайно. Как оказалось, тут живет Андрей Шпиг. Этот человек помощник экс-нардепа и бизнесмена Федора Шпига, то есть своего же отца. Странно, а тут, да, дорога, так хорошо. Народ вот так живет. Дом, несомненно, самый роскошный из всех бывших и действующих помощников нардепа в козине. Но это еще цветочки. Сейчас мы вам покажем имение помощника, которое действительно заставит вас завидовать и ненавидеть. Это маленькое межегорье неподалеку самой Хонки в Новых Петровцах, и оно принадлежит Александру Непомнящему. Всем желающим, возможно, зайти на сайт министерства, зайти в наш форум. Этот человек 8 лет проработал в Министерстве регионального развития, строительства и жилищно-коммунального хозяйства Украины. А параллельно помогал народным депутатам. Еще раз повторюсь, программа только стартовала. Судя по кадастровой карте, земля под этими домами принадлежит трем людям с фамилией непомнящей. Самому Александру Михайловичу, видимо, его жене Ирине и, наверное, их дочери Марии. Также один из участков принадлежит некой Александре Марушевой. Она тоже не чужая для семьи непомнящих. Марушева, как и не помнящий, когда-то была помощником народного депутата Алексея Логвиненко. А это не единственный депутат, которому прислуживал Александр Непомнящий. Вместе со своей женой он был ассистентом Михаила Добкина. Немножко текст по-дебильному написан. На этом огромном куске земли построены три дома. Маленькое здание, похожее на сауну, гараж, бассейн, теплица, сад и семейный колокол. И работы на участке до сих пор идут. Вот строители кладут из камня дорожку. как трем родственникам удалось получить землю в элитном селе под Киевом. Ты можешь секундочку? У вас Что Мы спросили об этом главу села Новые Петровцы, но поговорить толком не удалось. А на интервью может до вас приехать? Купаешь. в официальном ответе нам написали, бесплатно землю непомнящим не выдавали. Она была куплена. Но реестры говорят другое. В графе ⁇ Причина возникновения права собственности ⁇ нет ни единого упоминания о покупке или продаже. А значит, никакого предыдущего владельца на этот кусок земли не было. Еще не полностью заполнен этот список, который имеется, который есть квартиры. Кроме этой виллы у непомнящего есть четырехкомнатная квартира в Харькове и пару метров жилья в Киеве. Вот в этом доме. Но он тут даже не появляется. Скажи, пожалуйста, а Александр Непомнящий тут живет? Есть ли у нас, но они не проживают? Ездит детекспомощник на Toyota Camry за 25 тысяч долларов. Поговорить лично с Александром Непомнящим у нас не вышло. Дома его постоянно не было. Так он сейчас выйдет или нет? Скажи, пожалуйста, а Александр Михайлович дома? Не дома. А, когда будет? Завтра Завтра будет. А можете ты ему, что мы днем назад приедем после Куац? Конца так? Я тут же. А со своего офиса в центре Киева он недавно съехал в неизвестном направлении. Сейчас его дыхло. нет. Нету? Да, Но все ли помощники так круто живут? Мы встречаемся с Анной Быковой. Она единственная из экс-помощников, которая согласилась с нами встретиться. Четыре года я проработала в Верховной Раде, штатным помечником народного депутата но девушка не признается кому именно помогала и сколько за это ей платили намекает только что за одну только зарплату помощники точно не бегают нужно прямо этой гроши поза штатно взагали поза всяких документов тому что не забываем что депутат берет помічника на работу не аппарат верховной рады если ты толковый тебя может возьмут в большую политику но это редкость Депутаты даже не обедают со своими помощниками за одним столом. Щодо м, контакту помешных депутатов, э, дистанция завжди есть. Другое дело – вип-ассистенты. Эти люди не появляются в Раде, а встречаются с нардепами в местах, где нет камер и много людей. Сейчас Анна работает политтехнологом. И вместе с ней, руководителем движения «Честно» Андреем Круглашовым, мы разбили всех помощников нардепов на три группы обязанностей. Винни каналом коммуникации с депутатом. Первое. Помощники-альтруисты. Это обычно молодые ребята, которые еще верят в честность власти и готовы за 3000 гривен помогать депутату в надежде, что он реально будет защищать права своих избирателей. Даже помещенник депутата какой-то рады низкого уровня, это часто там горизонт бажаний, гордости, там студента, скажем э, там, третьокурсника, скажем, это мотивует людей брать в выборчей кампании, вот у меня корочка, вот у меня ксива. Также к этой группе можно отнести молодых девушек, которые надеются таким образом удачно выйти замуж. Мы не рассматриваем варианты девчаток, которые приходят на высоких подборах и хотят просто влаштовать свое собственное життя. Вторая категория – помощники-решалы. Это люди, из которых делают технических кандидатов на выборах и позволяют от имени НРД решать локальные проблемы на избирательных округах. Біля третины помечников помощников пробовали силы и за раз на местных выборах в 2015 році. Ну и третья группа помощников. Это VIP-ассистенты. Это люди, которые с депутатами на Ты. Їх об'єднує обчий бізнес і сфера впливання державних масштабів. Київській області село, там доки не у фадалі, уклади в Брівпіння, побухівський район, де помічники є дуже заможними людьми і невідомо, ну явно є джентльменами з незалежними доходами. Так, да, із всієї когорти помічників, а їх сьогодні у наших нардепів окола тисяч, Таких людей десятки. Ім плевать на корочки і політичне майбутнє. Приставка vip бамошника дає їм можливість розвивати бізнес імперії і вот такі хоромы. Щодо бізнесу, ну якщо це має принаймні захисну функцію. Тобто людина, якщо і не примножує, то принаймні не втрачає, намагається закріпити якийсь свій статус і вплив. Узнать у самих депутатских помощников миллионеров, зачем им такие неприбыльные и непрестижные должности, нам так и не удалось. Остается только догадываться.